«Мам, но куда нам ее? На голову? Ты же знаешь, что мы и так втроем в однушке ютимся». Оксана раздраженно посмотрела на мать, но тут же мило улыбнулась и заискивающе добавила: «Вот если бы ты поменялась с нами квартирой, в твоей трешке нам бы всем места хватило, а тебе одной нашей квартиры за глаза». Людмила Сергеевна грустно посмотрела на дочь и покачала головой. Что-то ей подсказывало, что то, что она предлагает, совсем невыгодный вариант для нее. Оксанка-то, по всей видимости, снова беременна. От Людмилы Сергеевны не ускользнул и бледный цвет лица дочери, и то, что она время от времени как бы невзначай прикладывает руку к животу. Сейчас вот родит еще одного, а Надюша так и останется у бабушки. Женщина бросила взгляд в угол, где стояло кресло, в котором сидела притихшая пятилетняя Надя. Ее мать, Оксана, дочь Людмилы Сергеевны, выскочила замуж сразу после школы по большой любви и такому же большому сроку беременности. Но большая любовь продлилась ровно до момента рождения Надюши. Молодой отец был не готов к бессонным ночам и постоянным истерикам жены и быстренько собрал вещи. Обозленная Оксана подала на алименты, запретив бывшему мужу видеться с дочерью. Тот и не горел желанием, и с удовольствием выполнял запрет. И тут же ударилась обустраивать личную жизнь, предоставив все радости воспитания ребенка матери. Людмила Сергеевна жалела дочь и с удовольствием занималась малышкой в надежде, что когда ее мать найдет себе подходящего мужчину, девочка снова будет расти в полной семье. Подходящий мужчина не заставил себя ждать. Он был старше Оксаны на 10 лет, имел неплохую должность и свою квартиру, правда однокомнатную, но все-таки. Новоиспеченный зять мечтал о большой семье и детях, но к Надюше почему-то испытывал только раздражение. После свадьбы Оксана все оттягивала момент воссоединения с дочерью. Хоть малышка и ждала этого, собрав все свои вещи и игрушки в небольшой чемоданчик. Людмила Сергеевна каждый раз спрашивала дочь, когда же она возьмет девочку, но та каждый раз находила причины, чтобы ее не брать. Вскоре выяснилось, что Оксана беременна. «Ну вот», — радостно говорила Людмила Сергеевна дочери, — «у тебя и помощница есть, все тебе полегче будет». Надюша с нетерпением ждала появления братика или сестрички. Она думала, что если будет помогать маме, то та ее больше никогда не отдаст. Ей так хотелось жить с мамой и папой, как другим детям из детского сада, в который она ходила. «Мам, я не буду забирать Надю!» — воскликнула Оксана в один из своих приходов к матери, когда та начала снова спрашивать о том, когда дочь собирается забрать ребенка. «Коля, конечно, любит детей, но своих. Ему чужие не нужны». «Да какая ж она чужая!» — опешила Людмила Сергеевна. «Это ж кровиночка твоя, а ты его жена». «Мам, все, если тебе сложно с Надькой, давай ее сдадим в дом-интернат». От таких слов дочери Людмила Сергеевна схватилась за сердце. «Уходи», – прошептала женщина. «Мне стыдно, что у меня такая дочь». Оксана, фыркнув и громко стуча каблучками, ушла. В углу тихо плакала Надюша. «Не плачь, милая», – Людмила Сергеевна кинулась к внучке. «Мы с тобой будем вместе жить. Мы еще ого-го как заживем». Надюша смирилась с тем, что родителям она не нужна. Со временем все забылось, и Оксана снова стала навещать мать уже с маленьким сыном. С дочерью она почти не общалась, но всегда приносила подарки и деньги. Неожиданная болезнь подкосила женщину. Участковый терапевт настоятельно рекомендовал лечь в больницу. Но как оставить пятилетнюю Надюшу? Людмила Сергеевна позвонила дочери, чтобы она пришла для разговора. «Хорошо, давай поменяемся», — приняла решение женщина. «Только так, не на бумаге. Вы переедете сюда, забрав Надюшу, а я в вашу квартиру». «Мам, ну ты что?» — искренне изумилась Оксана. «Мы вообще-то думали, что ты нам эту квартиру перепишешь, а мы тебя в свою пустим. Все равно ведь эта квартира мне перейдет по наследству. Так сразу и оформим, чтобы мне потом по нотариусам не бегать и полгода не ждать.
А ты живи в Колиной квартире сколько хочешь. Он не против. Ох, спасибо, благодетели, разозлилась Людмила Сергеевна. Только кто тебе сказал, что квартира по наследству к тебе перейдет? Ну как? Удивилась Оксана, не понимая, от чего злится мать. Я же твоя единственная дочь. Кому она должна еще перейти? Убирайся, и чтоб духу твоего здесь больше не было. Изумленная и раздосадованная Оксана ушла, а Людмила Сергеевна тяжело опустилась на диван. К ней несмело подошла Надюша. «Бабуль, может, мне уйти?» – спросила она. «И тебе легче станет, и мама перестанет злиться». «Да что ж ты такое говоришь-то, милая?» Женщина обняла малышку. «Мы с тобой еще им всем покажем. Вот только подлечусь немного». Всю ночь Людмила Сергеевна не спала. На утро пришло единственное верное решение. Женщина взяла телефон и набрала давно забытый номер. Егор задумчиво смотрел в пол, сидя на диване, когда с ночной смены вернулась Полина. «Любимый, что-то случилось?» – сполошилась женщина. «Да, Поль, мне нужно тебе кое-что рассказать. Прости, что раньше это скрывал. Боялся, что ты меня бросишь». «Господи, ты что-то натворил?» «Да». Бросил своего ребенка и ни разу за все годы не поинтересовался, как она. «У тебя есть ребенок?» «Да. До женитьбы на тебе я уже был женат. Но семейная жизнь была очень короткой, в которой у меня родилась дочь. После развода бывшая запретила с ней видеться, а я как-то и не стремился. Потом встретил тебя и вообще обо всем забыл. А сегодня позвонила Людмила Сергеевна, это моя бывшая теща, и сказала, что Надюше грозит детский дом. Оксанке она совсем не нужна, а сама Людмила Сергеевна тяжело больна и нуждается в длительном лечении. Она спросила, не могу ли я взять Надю, пока она лечится. «Конечно же можешь!» – воскликнула Полина. «Быстро собирайся и поехали, а с тобой я после поговорю». Надюша украдкой поглядывала на мужчину, сидевшего за столом, и красивую женщину рядом с ним. Они приехали утром, когда Надюша еще спала. Проснувшись от голосов на кухне, девочка потихоньку выглянула из своей комнаты. Ее заметили и позвали пить чай с вкусными пирожными. К удивлению девочки, бабушка даже ничего не сказала, что она начинает день со сладкого, хотя раньше такого не позволялось. Мужчина оказался отцом Надюши, которого она никогда не видела, а красивая женщина – его женой. Они привезли множество подарков и сладостей Надюше и собирались забрать ее с собой. «Ты не бойся», – успокаивала девочку Людмила Сергеевна. «Я подлечусь и тут же тебя заберу». Со слезами на глазах Надюша уезжала к незнакомым ей людям. Полина оказалась очень доброй и заботливой, а вот отец, казалось, все время чувствовал себя виноватым и стеснялся дочери. Постепенно они привыкли друг к другу и подружились. Полина покупала девочке нарядную одежду, водила и забирала ее из детского сада, ходила на утренники. По выходным они все вместе выбирались куда-нибудь отдохнуть – кино, кафе, развлекательный центр. Несколько раз в неделю Полина водила Надюшу к бабушке в больницу. Людмила Сергеевна замечала, как меняется девочка. Она стала веселой, общительной, исчез постоянный испуг из ее глазенок. Даже поправилась слегка, щечки округлились и порозовели. А еще женщина заметила, как она восторженно смотрит на Полину. Но еще больше Людмиле Сергеевне понравилось то, что и Полина с обожанием смотрит на ребенка. Незаметно пролетело полгода. Трагическая весть обрушилась на маленькое семейство, как ледяной дождь. Людмила Сергеевна не стала. Впервые за все время Надюша испугалась и замкнулась в себе. Она понимала, что впереди ее ждет детский дом или дом-интернат, так как с раннего детства уяснила, что кроме бабушки никому не нужна. Надюша сидела в старом кресле в бабушкиной квартире и ждала, когда за ней придут. Взрослые находились в соседней комнате, на поминках.
Девочка не заметила, как уснула. «Надюш, Надюша!» Кто-то тронул ее за плечо, но девочка так обессилила от переживаний, что не могла даже открыть глаза. «Егор, не буди ее!» — произнес знакомый ласковый голос. «Пусть спит, умаялась бедненькая». Кто-то поднял ее на руки и куда-то понес. Надюше было все равно. Проснулась она от яркого солнца. Девочка лежала в своей кроватке, рядом с ней стояло кресло, в котором дремала Полина. Надюша резко встала и огляделась. Так и есть, ей не показалось. Она все еще находится в квартире отца и его жены. «Ой, проснулась!» Полина открыла глаза и пересела к Надюше на кровать. «Как ты себя чувствуешь? У тебя ничего не болит?» Надя настороженно повертела головой. «А если сказать, что болит? Может, ее еще на чуть-чуть здесь оставят?» «Тогда пошли завтракать». После завтрака Надюша собрала свои вещи и собралась сама. Вышла в гостиную, где сидел отец с Полиной. «Я готова». «Куда?» — в один голос спросили взрослые. «Ну как? Вы ж меня в детский дом, наверное, хотите отдать. Зачем я вам?» Надюша говорила спокойно, с застывшим выражением лица. Она увидела, как побледнела Полина и как покраснел отец. «Что ты такое говоришь?» – прошептал Егор и побежал за успокоительным для жены, видя, что та на грани обморока. «Никуда мы не собираемся тебя отдавать. Ты будешь теперь всегда жить с нами. Все необходимые документы мы оформили еще месяц назад. Сейчас дождемся от твоей мамы разрешения, и Полина тебя удочерит». Надюша не верила своим ушам. Как? Ее хотят оставить? Полина будет ее мамой? Неожиданно напряжение последних дней дало о себе знать, и девочка заплакала. Полина тут же подскочила к ней и, схватив ее на руки, так они вместе проплакали, пока Егор не прикрикнул: «Так, хватит сырость разводить. Пойдемте лучше погуляем». Оксана с искаженным от злости лицом вылетела пулей из кабинета нотариуса. Мать все завещала Надьке. Никто не имел права распоряжаться имуществом девочки до ее совершеннолетия, ни родители, ни опекуны. Вот ведь вредная старуха. Полина за руку с Надюшей вышли на улицу. За ними следовал Егор. Они увидели, как Оксана, отчаянно жестикулируя, что-то объясняет стоящему рядом мужчине с коляской. Затем, словно почувствовав их взгляд, она обернулась и подбежала к стоявшей на крыльце троице. «Я с удовольствием откажусь от этой девчонки!» Брызгая слюной, проорала женщина. «Прекрасно!» — улыбнулся Егор. «Займемся этим прямо сейчас». Прошло несколько лет. Надюша выбежала на крылечко школы и огляделась. Увидев женщину с коляской, помахала ей рукой и направилась к ней. «Мама, у меня за год одни пятерки!» Я даже не сомневалась, что может быть иначе, улыбнулась Полина. «Поэтому дома тебя ждет сюрприз». Я думала, мы куда-нибудь сходим. Надюша старалась не показывать своего огорчения. «Обязательно. Вот только папу с работы дождемся, чтобы он за Ванюшей смотрел, пока мы с тобой развлекаемся». Оксана сидела на детской площадке в парке и злобно смотрела в одну точку. Ее двое сыновей были предоставлены сами себе. Положив руку на огромный живот, она думала, как отомстить Николаю, бросившему ее почти с 3 детьми. Ладно, хоть квартиру им оставил, но для 4 однушка все равно была маловато. Звонкие и счастливые голоса заставили ее отвлечься от своих раздумий. По дорожке парка, поедая мороженое, шли женщины с девочкой лет 9. Рядом с ними, с малышом на руках, шел улыбающийся мужчина, в котором Оксана узнала своего первого мужа, Егора. «Ну что, дочур, еще по мороженому?» — весело спросила женщина. «Конечно, мамочка». Девочка обняла ее. «Мы сейчас». Бросили они мужчине и подбежали к ближайшему ларьку с мороженым. «Пап, тебе какое?» Оксана, стараясь казаться как можно незаметнее, отвернулась от счастливого семейства и погрузилась дальше в свои мысли.
Вот такая история, друзья. Напишите, пожалуйста, что вы думаете об этой истории. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк. Всего вам доброго. До свидания.